наши круглые столы, потому что наша задача, которую мы поставили перед собой и перед нашими воинами, которые сегодня защищают нашу Родину, это создать программу реформ для выхода из кризиса с людьми, которые занимаются практикой непосредственно на местах, с экспертами и свои предложения. Каждый круглый стол мы выносим различные предложения, которые отдаем в кабинет министров и президенту Украины. И хочу сказать, что э, наши с вами действия замечены в аппарате президента Украины. Отмечена наша работа. Поэтому я еще раз всех благодарю и хочу, чтобы сегодняшний день прошел, как всегда у нас, остров с вопросами, с правдой в глазах, в том, что задают правдивые вопросы. И мы очень просим наших экспертов сегодня все, что можно передать людям, которые очень хотят, чтобы наша страна развивалась, чтобы она была цветущей в дальнейшем, чтобы мы были счастливы. Мы очень просим вас все, что вы знаете, передать нашим практикам. Сейчас я предлагаю... У нас традиционно круглый стол проходит через благословение. Это отец Стефан, который прошел весь Майдан, был на передовой, был на баррикадах, который благословлял нас на чтобы изменить эту страну, и сейчас я предоставляю ему слово для благословения нашего прозористого.